свои силы безопасности. Автономные силы. Но я тоже автономен. Вот факты. В один из охраняемых блоков проникли. 3 человека погибли во время бегства. 4-я, замешанная в этом деле сотрудница, убита. Людьми из Нортмора. Я этого не сказал. Никто не скажет. Мы этого не знаем. Она была убита. Ее отец бостонский детектив. Полиция Бостона разрабатывает версию. Ну не дразнись. А над какой версией мы работаем? Он не был целью. Кто ее убил? Не это главное. Это вопрос национальной безопасности. Я знаю твою эффективность, Джеббер. Дело надо прекратить. Любыми средствами. Да. Как смотрит? Ты абсолютно уверен, что хочешь, чтобы я это делал? Ты должен быть абсолютно уверен. Она была убита в Бостоне? Да. Но это совсем другое. Не, я просто рядышком сижу. Вы кушайте, я просто рядышком посижу. Слушай, я не хочу, чтобы это ограбление связывали с убийством. Уже короче. Кретин. Как-нибудь окажешь мне услугу в Бостоне. Спасибо. Джеббер Бернам, Робинсон, Мелисса Коновей. Может быть, ты мне дашь что-нибудь? Может быть, ты мне дашь что-нибудь? Так облизываемся, аж до ушей достаем языком. Алло, меня зовут Том Крейвен. Ваш номер был в телефоне моей дочери. Я отец Эммы. Я полицейский. Чарли, Я хочу знать, кем вы были. дай им тоже. Мне это нужно. В газетах написано. Хотели. Думаете, это правда? Ай-яй-яй-яй. Ну дай коту же тоже. Он сейчас все вылежит. Кот не хочет. Конечно, кот, потому что там собака. А Нортморе? Кот не хочет. Да. Все, что вы можете мне рассказать об этом. У собаки язык большой, у кота маленький. Когда вы увидите, вы поймете, что я никто иной, как отец Эммы. Посудомоечная машинка. Вы поможете? Я сейчас у бабушки, а не в Массачусетсе. Я вам позже перезвоню. Чарли, Джоли, не лезь. Джоли, ты толстушка. Джоли, тебе худеть надо. Кот, кстати, тоже не маленький. Я приехал в Джеку. Кто это? Попрошайки. Детектив Крейвен. Джек Бен. Хватит. Мои соболезнования. Спасибо. Мы все были потрясены, узнав о гибели Эммы. Она была ценным членом нашей команды. Не могу сказать, что я хорошо знал ее лично, но ее очень ценили. Нам ее не хватает. Спасибо. Все, посудомоечная машинка. В нем сделали хранилище Вот, атомных вот, ракет. да, слушай. Мили, тоннели и помещений для ракет. Эмма вам говорила. Она не говорила со мной о работе. То есть Нортмор купил это у федерального правительства? Мы арендуем Все, теперь иди мой тарелку. За деньги? кофе. Иди мой. Лицензированные. Все, все и все. Джули, все? Все? Тебе вкусно было? Тебе было вкусно? У вас интересные друзья. Да. Наша работа научно-исследовательского характера, она приносит деньги Массачусетсу. Джоли, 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 Я бы хотел знать, тебе было вкусно? В каком смысле?
Ой, вкусно было. Ой, как мы облизываемся. Ой, как было вкусно. Ах, хоть бы здорово. Вкусно было, да? Да. А что ты еще хочешь что-то? А что ты хочешь? А что ты хочешь? Это, Конечно же, она была нашей служащей и имела право на все виды льгот. это террорист. Прибежал рыжий террорист. Наши служащие хорошо застрахованы. Не сомневаюсь. Так. Что мы делаем? Ну, это в основном Рыжий террорист. организация. У нас есть правительственный мандат на разработку безопасности. Кто мяу? Покушал уже. Основанной на синтезе технологий. Вы оружие. Вы же его производите. Да, это была бы секретная информация. Вам я могу Ага, ага. Он тебе показывает, он тебя к шкафчику ведет. Подойди к шкафчику, подойди к шкафчику. ядерной энергии государство подчиняется лично Кушать? президенту. Покажи где. Это соединяет Отступи, отступи. Там? как интерна, она ничем напрямую не Кушать где? Она работала в исследовании. Там. Там кушать? Мы все очень Да? сожалеем о смерти. Да, кушать. Вы говорите, что ее убили вместе. Я могу, как отец, вашу жизнь, но я не могу Спасибо. представить всю ее. Спасибо, скажи. Вот так. Столько времени. Я хотел поговорить с вами. Да, конечно. Я могу, я скажу Кассандра. Мы дадим вам контактный телефон и все такое. Я хочу вас спросить, Джонни, Джонни. что вы чувствуете? Ай-яй. Тихо, тихо. Женщина пошла. Джоли, тебе худеть надо. Да. Все.